Пошу, Мужку, да. Да. Неправильно. Саша, ножку трошки. Это нужно... не Саша. Не спеши, встань сюда. Смотри в С камеру ее. Вот эту ногу тебе надо поставить не сюда, а вот сюда. Вот сюда. Трошки, трошки. порыха. Пробуй. И. О, пошел. Не трошки спеши. дальше. Дальше. Оставься, оставься. Выше, выше. Голову куда там подносим. Ладно. и все. на нее. На нее. Отлично. Выпрямляйся. Выпрямляйся. Ровненько стань. Расслабься, расслабься. Дай руку. Расслабься. Не спеши. Вытянулся спокойненько. На ручки и спокойно в этом пошел. Раз и на нее. И на нее. Вот. О. Вот, хорошо. Вот. И пошел. Остановись. Вместе ножки выпрямись, Расслаб расслабленный стоишь. Угу. Давай так мягенько расслабленно развернемся. Совсем добрый разворот. Да. Так, хорошо. Выпрямь голову голову чуть-чуть забираем. Вниз не смотрим. И самое главное, что когда мы шагаем ногой, вся масса тела опускается на эту ногу. Так, не плачь. Опять масса Выше голову. Да руки. И пошел сюда, на меня. Раз. пошел тело. И побольше. Больше всех. Угу. Опа. Вот, так да, хорошо. Опа. Опа. Ты идешь расслабленный? Расслабленный. Разворачиваемся. О, как руки мягкие во время вот И пошел стоп. И вес тела тело на это Качечка. бедро. Каточка. Катечка на это бедро. На это бедро. На это. И больше шага пошел. Больше ша. Разворачивайся, разворачивайся, встань теперь, сам, скажи, свои ощущения, другие, чем раньше ходил? Да. Что, что, в чем разница? Дальше ходить, а не Нет, скажи, не, не так, скажи, мягче ходить, скажи, во время, ты не напрягайся во время походки, так, как раньше. Я, ну, я, не я не Это не мои слова, это свои слова. меньше напряжения, когда ходишь. Да. Давай еще раз, еще раз. Значит, смотри, самое главное, мы расслабленно стоим, и мы, когда делаем шаг ногой, мы полностью, полностью, значит, все тело на одну ногу переводим. Теперь полностью все тело на вторую ногу. Опять все на одну. Тогда не будет падения. Если я поставлю, я, конечно, же западаю. А ногу не успевает ставить. Mm. Значит, медленно. И на эту ножку, на эту ножку, на эту ножку, на эту ножку, на эту ножку. Я так хожу, uh -huh. на эту ножку. И мягко разворачиваемся. Вот так. Так. И все стоит. Малочка, ну что ты вот в этом, на, на, на коншор, это думаете? <къем> Тоже интересное ощущение дуже дивне все таки, но мне подобається. Мне подобається результат. Будем надеяться, что он не сбережется. Будем значит, работать значит, дальше. Ну, у ребенка, вы скажете, что у ребенка было, что у ребенка так ноги да? не выращивались. Да, высокая пластика, высокая напряженность. Во время походки весь как камень, да? Да. И падал, сейчас... и, и все. Сейчас по-другому, да? да? Мягче стало лучше походка. Да. Значит, ну, еще ляжьте, да. Все потихонечку. Не спеши. О! Ложись. Значит, ну и мы покажем, что у ребенка полностью значит, так, восстановлены все двигательные функции. Не, не, на 90%, на 100% восстановлены. Значит, все движется, все суставчики. Вот оно движется. Раскрывается. Так, в эту сторону ноги не ходили, да? Нет. В эту ногу сторону не заебали. У ребенка осталась мышечная память. Ту технологию, которую мы показали перед этим, это не первый день мы показали. Будем на на нахаживать, и ребенок будет ходить мягко. Самое главное, чтобы в этих условиях ребенок во время движения не напрягался. Мы, и есть такая технология, такое движение, которая позволяет меньше напряжения мышц. Саша, ты уже понял, ты веришь, что это будет, правда? Да. Но прочувствовал? Совсем по-другому. Да. Ну, по да. факт. Кстати, сегодня, сегодня придумал эту технологию. 6 недель проходила реабилитацию, у ребенка изменение физиологии состояния тканей но помимо физиологии существует мышечная память, которая заставляет ребенка ходить в напряженном состоянии. Очень тяжело, допустим, вывести привычную напряженность во время походки. И вот разработана новая технология, которая позволяет во время походки тело, чтобы осталось расслабленным. Сейчас мама ему научили, как это делать, и мама продемонстрирует, как и пошел. Раз, раз, и пошел. И шаги разворачивается. Опять стали, стали. Вы сначала запоминайте, что она подняться немножко, расслабиться. Сейчас руки расслаблены, раскачечка. Раз, два. И пошли. Раз, два, три. Так, мало ощущений когда идете. Мягкий, легкий. М Мягкий. Может, да. И руки не напрягают, ну, корпус так, не молодым, напрягает. Да. То так. есть. Ну, теперь мы будем учитывать, что ребенок прошел сегодня ровно 18 шагов. Да, Если завтра хорошо. он пройдет 18 километров, он будет бежать быстрее любого легкоатлета. Чемпиона Европы. Как ты, как ты ощущаешь такая походка? Нужно легко хода. И не напрягаешься, правда? Нет. И ноги не выкручиваются. У ребенка постоянно были выкрученные стопы, мы знаем, теперь ноги не выкручивают. Понравилось тебе? Да. Пожрать кости руку? Я тоже. Все. Да.